Привет, друзья! Скоро состоится долгожданный матч Аргентина-Германия. Счет помогут нам предсказать кошечки и собаки угадаки Итак, мы нашли первого прогнозиста. Пойдемте. Привет. Хочешь попробовать? Вкуснятину. Только ты нам должен счет сказать. Пошли, пошли, пошли. Смотри, какие у нас для тебя есть две корзиночки. Идем. Идешь? Он наверное не хочет. Ням, ням, ням! Пойдемте, наверное, кошечку знаем, какой счет они нам скажут. Привет, привет! А смотрите, что у меня есть для вас. Ой, вкусно! А ты нам счет скажешь? Идем мы тебя на кормлет, ты как раз нам счет скажешь. К -к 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 -к. Пошли, пошли! О, три человека нам скажут, а ну. А ну. Неужели счет будет 1-1? О, еще кто забьет гол. А тут посмотри. Э -э будет два. Нет, не будет два. Ну что же, Аргентина или Германия? Давайте узнаем вот, вот этого представителя. А ну, вкусно пахнет. М -м -м -м! А ты нам скажешь счет? Скажешь счет нам? О -о -о! Футболист подходит к воротам и куда же он забьет? Давай, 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 давай по траве обходит одного второго. Давай. У него что-то с ногой Ну что же, еще один претендент Собака Переживака Смотри за меня я вкусненькая Ты боишься? Иди сюда Помоги нам сюда, иди Идем, Нина нам Нина должна помочь. Ниночка, скажи нам. Ниночка, Ниночка, иди куда ты пойдешь? Желтый, желтый Ниночка, подходи, подходи, Ниночка. А -а -а -а, Германия! Мы обошли уже Кировограда, но Нина до сих пор с нами. Нина. Ну что же, посмотрите, какой. Рыжий монстр. Нам поможешь смотри что о, у него тут своя еда. а вот такой хочешь он думает пару слов о вашей котячей жизни иди говори Итак, наши уличные кошечки и собаки угадаки предсказали счет 3-1 в пользу Германии. Так ли это, мы узнаем совсем скоро.